И всем привет, дорогие подписчики, с вами снова я, Геракл. И мы будем продолжать играть в эту игру, называется «Выжить 100 дней». Если ты порекомендуешь мой канал своему другу, я буду очень рад. И у тебя, если ты скачаешь эту игру, у тебя с первого раза получится. И вот, мы будем продолжать. Пишите в комментариях, вы хотите, чтобы я эту игру снимал или нет. Все зависит только от вас. Потому что у меня есть много различных игр. Да. Вот прокач... Вот. Ой, кстати, 25 миллионов. Мы... Я прям на ваших глазах куплю третий этаж. Да. 12. Миллионов. И вот мы идем купать воню что теперь будет круто с гранатометчик. Так, надо подождать одну миллион. Да, вот мне нужно вот это. Это меч у нас меч гранатами. Вот. То есть, еще мне треба... Еще один этаж мне треба купить. Вот там тоже есть гранатометчик. Короче, короче, я вернусь, когда уже куплю всех. Да, друзья, я двух купил, еще надо мне одного, ну вот тут появился босс, и я вызываю его. Да, я знаю, может быть это глупо, но але... все равно, как-никак, мы играем в эту игру, чтобы ее проходить. Выкачаем немного оборону, все, боссовая крышка. Да, вот я говорил вам, что у меня будет женщина гранатами. Значит, гранатами. Да, напишите, вы хотите, чтобы я эту игру снимал или нет. Тут же повторяюсь, у меня много различных игр. Так что... Все зависит от вас. Напишите в комментарии, вы хотите, чтобы я снимал эту игру или нет. да, если это видео наберет три, всего лишь три лайка, тут же выходит новое. Думаю, для вас это не сложно. И вот, думаю, я вот это все уже зарубил, потому что я эту игру уже играл. Так, можно два забрать. И, круто. И да, если что, можно вот это не эту рацию выкористать, что теперь видите на экране. И она просто убьет босса с первого же раза. 41 газ Да, вы в комментариях мне ничего не пишете. Потому что мне это немного странно. Мне надо 2 и 500. Извините, немного зависает. Кида, напишите в комменты, ты, ты кто где живет. Я буду очень рад услышать. Вот что. Вызвали босса. Думаю, с ним проблем никаких не будет. Ну, так я думал. Но проблем. Мы будем стараться как быстро проходить эту игру. Потому что я думаю, это не интересно, когда просто убирать монеты. Короче, я вернусь, когда немного прокачаю своих воинов. Да, я немного прокачал своих воинов. И мы высываем босс. Да, будем вот так. Одного уровня на другой переходить. Я в видео буду прокачивать своих воинов. Короче, я не буду рассказывать все подробно. Да, что-то я сильно прокачал воинов. Ну и хорошо. Вот мы будем и гра гратия. Есть одна миллион да, напишите в комменты, что бы я лучше прокачивал это, Питера или вот Алису. Потому что, думаю, и он, и она очень полезны. 119. Я говорю я, как никак круто. Да, я всего лишь три, ну, пару дней назад создал себе вот этот канал. Короче, я буду прокачивать своих воинов, пока не докачаю. Нет, друзья, это капец. Я никогда не могу прокачать своих воинов, потому что всегда выходит босс. Давайте я вот Питера прокачаю. Вот, Все. теперь... Тоже называть босс. Ну что? Делайте ставки. Ну, давай. Кстати, ты ему столько много хп сносит? В эти бои я что-то не замечал Ну, я заработал. Это еще, конечно же. Это все у меня уже есть. Посмотрите. Да. Извините, это было немного короткое видео. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайк. Подписывайтесь на на мой канал. А с вами был Геракл. Всем пока.